Всем привет, это обзор игры Slang. Вот Slang. Значит, тут надо как бы вот так управлять танками. Сейчас вам покажу. Значит, я тут уже просто играл в эту игру. Значит, вот у нас тут есть магазин. Вот у нас тут тубакан, стальные санки. Я могу как бы тут себе позволить. Только вот эти цены Деда Мороза не стоили 200. Ой, извини. Значит, и давайте мы купим какие-то новенькие. Давайте вот ковальные санки. Все. Понял, собирать. Надо как бы управлять им и прыгать. И чем дальше ты прыгнешь, чем будет лучше. Еще надо эти подарочки собирать. Вот так вот. Значит, давайте будем вот так управлять ими. Ой. Сегодня мы постараемся побить наш результат. Ух, подарочки собираем. Подарочки. Это все полные штучки. Надо таких 50 штук собрать. Блин. А чисто тот самый ребенок, который едет. Окей, значит, поехали. Едем. Так, вот тут надо подарочек. Воу. Еще один подарочек. О, уже где-то 15 мы собрали. Нехило. 17. О, а тут я вам расскажу. Блин. Я упала. Там надо было... Там просто есть... трамплины. Надо было... Там. Ну, сейчас я вам покажу, как профи тут надо. Yes. Блин. Это реально такая прям игра немножко такая сложненькая. Ага, вы попытаетесь найти до рекорд 44. Тут, как мне видите, у меня тут есть кружочки. Да, собрал. Вот это чуть-чуть еще. Опа. Блинский. Вот зараза, конечно. Окей, вот так. Все, так, через камень. Подарочек. Опять сбился. Да что такое-то? Окей. Главное не терять надежды. Окей. Перепрыгиваем. Блин. Это прям результат 10. Это прям очень, там сказать, нелегко. Вы старайтесь тут пройти. Ладно, не буду просто собирать подарочки. Просто так буду. Надо сейчас на бревнами перепрыгнуть. Ребята, ну это очень сложно. Окей. Вот так проезжаем. О, вы знаете, что можно было вот так? Можно на камне проехаться. О, а тут надо через заборчик. Тут главное сейчас набрать. Это я больше всего не люблю. А тут я тоже не люблю. Да, я это прошел. О, у меня 22. Сейчас главное не профукать. Сейчас. Ладно. Следующее будет продолжение. Так что всем пока. До новых встреч.